И что ты здесь делаешь? Блин. Ты ж меня сама сказала, быстро иди красить. Ты красишь стену? Да, у нас тут вообще матриархат. Это капец. Прошло полгода, мы решили вот покрасить, да, сейчас Да, я стену. решил сегодня отдохнуть. Хочешь, я покрашу? Нет, спасибо. Вот. Я думал сегодня отдохнуть. Лег такой, лежу. Ты пришла, сказала, быстро крась стену. Я крашу. Что Крась надо? бегом. Да вот крашу. Ты решил без пульверизатора в этот раз, да? Так что-то меня дома потренируюсь. Я ролик нашел просто. Понятно. Валялся. Смотрю, ролик лежит. Ой, блин. О, насрал. О, даже гвоздь покрасил, видишь? Короче, прикольно. Значит, будет теперь ровно покрашенная стена, а то, видите, проплешины какие-то вот были. Хотя в жизни оно не видно, на камере видно. В жизни вообще было все гениально, меня все устраивало. У нас просто тогда было очень мало краски. Мы купили так для пробы, сколько, мы не могли рассчитать нормально. А там написано, что на 5 метров квадратных, а какие-то, и причем на белую стену надо было это все это перекрыть. А сейчас, конечно, Ну да. зеленое по зеленому, конечно, и то я еще и краски Ой, блин. до хрена и больше, 5 килограмм краски взял. Зачем я столько взял? Посмотри, теперь будет красиво. Как обычно. А то было непонятно что. Пошкрябанная, серобура пошкрябанная. Потому что ты, когда тут сидишь, работаешь, ты ногтями тут царапаешь всю стену. Шторы не замажешь хотя бы, да? Ну, постараюсь, если смогу. Ну, молодец, Гринечка. Ну, а что делать-то? Умничка. У нас вообще столько перестановок, там в зале у нас получше стало. Мы сейчас вам покажем. Короче, маэстро по тэквондо Джессике отдал нам грушу. Говорит, занимайтесь. Джессичке надо подготовиться на соревнования в сентябре, на междугородние. И поэтому маэстро отдал нам эту грушу. Мы ее забинтовали, так скажем, скотчем, Котик, да. сеточкой такой. И повесили. Вот. Вот как это было. Боже мой. Друг, Давай посмотрим, отвалится или нет. Хорошо ты закрепил или нет. ладно, я пока вот так. Да? Угу. Ох, как я буду смеяться, если она упадет. Маэстро подарил нам грушу. Хотел выкинуть, но потом он думает, подарю-ка я Джессике. Да не, он в принципе хотел продать, во-первых. А потом передумал, говорит, забирайте бесплатно. Мадонна, блин. Ой, она тебя еще выдержит, эта штука. Не говори. Так я сейчас... Этот крючок, который вверху на потолке Гриня, делал с какой-то специальной штукой, которая застывает и делается цементом. Блин, тяжеленная груша. Джессика! Она Иди кушает, сюда! она кушает мороженое. Да ничего страшного. Джесси должна просто на соревнования готовиться на сентябрь. И вот это мы вот... А ну, Груша, видите, покоцанная вся. иди. Это с тэквондо прямо, там, где Джесси занимается. С тэквондо. Надо будет ее обмотать скотчем, будет нормально. Джейсон, как тебе? Нормальная высота? Да, нормально. Точно? Да. И нога? Рука? Я сижу и радостно наблюдаю. А чего у тебя такая веревка ужасная? Грязная или что с ней такое? Викочка, эта веревка у меня вообще из леса. Это та веревка, которой ты машину вытаскивал с пляжа? Почти. Держится, видишь, не падает. Странно. Странно, Гриня. Я так ждала, что она упадет. Я злодейка. Я видео приготовила снимать. Я злодейка такая. Гриша вешает грушу. Вот это соседям повезло с нами. Ого. Держится. Это капец. Держится. Вот так. Теперь надо купить скотч. Да, на скотч, да. Надо купить скотч и обмотать вот это все, что... Да, бо я ее разорву нахер, блин. Все, молодец, Гринечка. Как оборвется, снимем следующее видео. Она не оборвется.
Угу. Какой ты Классно, сильный. тут завязано все. Реабилитация груши на Вакинштейн. Маэстро хотел выкинуть, но потом подумал, подарю-ка я кому-нибудь. Нет, так, блин, думаю, а ну теперь, если это, Ну да, с этой штукой чуть не этот, не в попад. все попасть. Да. Можно повисеть. Да, Джессика. Ты, в общем, камикадзе с ней хочешь сделать. Не, нормально, вот ты правильно говорила. Закинуть При можно. случае можно вам или сюда подвязать, или кошачьей будки сюда. Угу. Вот. Вот, допустим, вам Угу. сложила. А еще у нас сбылась мечта. У нас появился, наконец-то, камин. Камин и шел нам с Барселоны. Ну что, открывай, Гринь. Открываю. Снимаем для того, чтобы понять, все целое или нет. como éramos felices Открываем долгожданную посылку. andábamos así О, y ну давай estábamos посмотрим. contentos Все ли целое? pues contentos hasta el Это что? Инструкция, болты. Привязано тут все. Ну ладно, это я отрезаю. Перерезаем красную ленточку. alejándose de mi Зачем так заранее? Надо было посмотреть, все целое или нет. А, ну я уже поздно. Все, поздно. Так, смотрим. Вот это шарики тут по Мне всему. нравятся шарики. Знаю, что тебе нравится, но Новый год кончится. Так, Ну, уголки. Распаковка. Боже мой, что это? Что это такое? это типа лед. Кристаллы. Ага, он лежит на этом. Его надо развернуть. Джессика, аккуратно. Да. Тебе нужна помощь? Нет. Все целое, посмотри, самое важное, чтобы пришло все целое. Вроде все целое, да? éramos inseparables Ё-моё. Страшно. Да, очень. pero nadie que era muy fácilmente Здесь убери эту пластмассу. Вроде целое стекло, спасибо. Уголочки. Сейчас уголочки сниму. alejándose Тут все целое. Но будто бы стекло целое. Снимаем. Да. hasta aquí llegará Как интересно. Так это стекло. llevando Ладно, буду потом разбираться. Короче, пока все целое пришло, потом сделаем включение. Супер. Классно. Включение. И еще мы купили, короче, антикварный стол. Мы просто долго не снимали и вообще не говорили. Мы как-то пару месяцев назад купили антикварный стол, и нам пришлось за ним ехать аж в Торино. Короче, мы на своей машине, на кузнечике нашем зеленом, везли этот антикварный стол. Жаль, что не поснимала, сейчас жалею. Тогда было не до этого, не до съемок, потому что... Короче, стол тяжеленный, я не знаю, сколько он весит. Еще стекло сверху, и еще плюс 4 стула. Машина у нас, конечно, как камьончино пикколо, как это сказать? Грузовичок. Потом вам покажу в зале, как все уже встало. Стол, стулья. Очень красиво получилось. Свой шарм. А стол это этнический стол, индийский. Поэтому, короче, ну типа того, да. Да, сейчас ляпни мне еще на кровать, на пол, блин. Не, Гриня подстелил тут чуть-чуть картонки, видите?
Ну, красиво стена сейчас будет выглядеть, без проплешин. Хоть можно будет какие-то видео на фоне снимать, потому что было Мы сложно. тут так еще крест на кресту тут так все порисовали. Не надо, Хочешь пожалуйста. крестики-нолики? Не надо, давай крась быстрее. Боже, блин, сейчас чуть. Такая жара сегодня давит, это просто жесть. Там коты, блин, с ума сходят на балконе. Лилечка, тебе тоже жарко, мой маленький. Хороший котик. Мой малыш. Ты мой малыш, тебе жарко. Мой маленький. И Синди жарко. Ой, Синденька, привет. Вот это жара сегодня, да? Очень жарко. Ой. Ой. Моя куколка. Жарище. Ох и жара. Моя маленькая, тебе жарко. Всем жарко сегодня. Мой ты крысеныш. Мои котяры. Всем жарко. Жарище сегодня нереальное. Вот, блин, что так хлопает двери, какой-то сквозняк. Это тут ветер, у нас тут все открыто. По моим роликам Гринчка получается лучше, чем этим пульверизатором. Ой, да ладно. Посмотри, как было все в этот У какой-то. нас тогда было всего 2 литра краски. 2 литрами краски я покрасил эти всю стены, то, что я делаю сейчас 5 литрами. Понятно. А что ты сейчас решил столько краски купить? А я не помню, сколько мне нужно краски, купил, поэтому на всякий случай. А, Я же как обычно, то недобор, то перебор. ну да. Вот так вот мы и живем. Извините, что снимаем редко. Сейчас не до этого. Нормально, без проплешин. Нет, так не пойдет, Гринчика. Давай ровно делай. Смотри, ну классно, смотри, как модно. Очень. Вот так, ну, потом вот так. И вот Что так. это? Ну, сейчас активная эта херня. это, радиация? Да. Типа, осторожно, блин, ну, короче, вот. Гринчика, ты молодец. Вот, У нас квартира преображается. вот. Вот. Чё это за- Это индийские знаки. Стол у нас индийский, стена. О, пробует Джессика. Потихоньку, медленно, потому что сейчас все будет это на полу. Джесси просто раздетая, не буду ее снимать сильно. Потому что жара нереальная. Жарко ребята. очень. Гринчика, потом покажем, да, результат уже в конце, когда мы все сделаем, поставим, да? Да. Я так рада, в зале у нас так уютненько стало более-менее, потому что как-то было не очень. Хотя там с проводами еще надо разобраться. Да пофиг. Возле телека провода висят, как это, гроздьями. Но вообще уютно стало. Гринчика, ты что, уже устал, хочешь сказать? Я уже хочу лечь и отдыхать, а ты мне еще сказала, что мне еще надо уборку делать, что мне еще надо балкон покрасить, что мне цветы порезать. Блин, у меня работы, блин, Да, у нас вообще. там на балконе, короче, пропало наше дерево, почти пропало, мандариновое. Когда была весна, оно зацвело, столько было цветков, а потом что-то случилось, я знаю, что случилось. Гриня залил его просто, мандарин этот. И он, короче, начал гнить, и ветки стали засыхать. И недавно Гриня вытащил полностью его с горшка, просушили корни, и сейчас вообще поливаем там 1 литр в 3 дня, спасаем дерево. Не, оно просто перенасыщение получилось, воды много, и оно не никуда не уходит, цветок не пьет, то есть дерево, и все. Бедное деревце. Ну ладно, Надеюсь, ладно. оно как-то выживет. Выживет. Мы его подрезали, убрали ветки сухие. Короче, с нас садовод такие себе, я вам скажу. Сегодня так жарко, это просто невыносимо. А вчера вечером у нас было просто капец, что творилось. У нас был град даже в Генуе. Град был как абрикосиный, представляете? Наверное, машины побило все. Мы не знаем, что там с машинами, но факт остается фактом. Пока Гринчика тут красит, расскажу вам ситуацию, которая у нас произошла с соседями. Мы познакомились больше с соседями. За 5 лет проживания, сколько мы тут живем? 5 лет? Короче, как-то в один вечер, когда мы доделывали стол, чистили его, уже ставили мебели, все расставляли, короче, звонок в дверь. Мы такие навеселе, такие, думали, какой-то, может быть, я не знаю, реклама, какие-то рекламщики ходят, пылесосы продают. А это, оказывается, соседи, блин, позвонили к нам. Гриниш, короче, в трусах, не открыл двери. Он говорит, разговаривайте со мной через двери. И они, короче, разозлились, что Гриня не открыл, и начали, типа, говорить за наших птиц, что мы кормим птиц на балконе.
и что они срут, типа, оказывается. Но они вообще не... Это мы всегда убирали. У нас, если они там накакали, то к нам падало на... Как это называется? На пол, да? Там, может быть, одна какашечка за год упала, за весь год, как к нам птицы прилетают. И они, короче, сказали, что они вызовут полицию, если мы не закончим, короче. Так на нас наорали. Нет, чтобы нормально поговорить с нами. Мы же адекватные. Вот. И, короче, что? Мы решили с Гринечкой повесить веревку на балконе. Сейчас выйду, вам покажу. Чтобы птицы не садились. И решили кормить внизу, возле дома. Чтобы не бесить соседей. Хотя, я же говорю, птицы, только вот одна проблема была от птиц, что они орали. Потому что чайки, когда орут, это капец. Вот. А то, что они просто выдумали, предлог нашли, что они типа какают на балконы. Хотя ничего не падало, Гринь. А самое интересное, это только одна квартира, которая приндела. Ну да. Все остальные нормально, все вопросов нет. Только бабка. Бабка и дед, они сумасшедшие. Я к ним подошел, я же как-то подошел к ним. Вот. Он как давай на меня орать, я говорю, что ты на меня орешь, а что тебе? Ты подходил к ним, а что ты не рассказывал? А что ты не рассказывал? Нет. Вот. Я пришел, постучался, они открыли. Он мне даже и слова ни одного не дал сказать. Я говорю, я могу сказать? Нет, ты давай на меня орать. А что ты мне не сказал? Я даже не знала. Не знала? Нет. Вот я тебе сообщаю. Вот это да. И, короче, как-то вот неделю назад, да, сколько уже дней прошло, нам поцарапал кто-то машину. Вот, все машины нормальные были, только одна наша поцарапана. Через всю машину так процарапнули ключом, короче, наверное, отомстили нам. Эй, похер. Да, ну, Гринечка улыбнулся, вот, и отправил свое пожелание. Да. А наши пожелания, как правило, сбываются. Один уже остался без трусов в тюрьме сидеть. Поэтому, так что... Мы вообще добрые, мы не злые. Было обидно, честно говоря, за машину, потому что машина, сами понимаете. Потому что когда есть рот, ртом надо говорить, да. Ртом нужно говорить, а мозгами думать. А у человека ни того, ни другого нет. Не, рот есть, чтобы орать, а мозгов нету. Да, мы как-то писали, делали публикацию в Телеграме. Кто не подписан, подписывайтесь в Телеграм. Там вы быстрее будете узнавать новости. Вот, и поэтому, ну, короче... Вот такая вот ситуация произошла. Люди, те, которые это делают, они думают, что они нагадили втихаря, их никто не увидел. На самом деле мы все же на виду. У высших сил мы все на виду. Поэтому, когда делаете гадость кому-то, помните это. Вот. Так что вот такие вот дела. Наша машина пострадала. Все машины были целые у соседей. Мы потом вечером Гриня приехал, посмотрел. А только наша была поцарапана. И пришлось Гринечке заказать камеру, блин. Что, ногой встал? Короче, Гринечка решила заказать камеру 4К разрешения, которая будет в машине и сзади снимать, и спереди. И будет крутиться, если кто-то подходит к машине. 360 градусов. Да, 360 градусов она будет крутиться. И присылать сразу на телефон, если будет какое-то оповещение, ну, если кто-то близко подошел. Собака ссать на колеса. Ребята, есть маленький лайфхак. Вот эти, которые баллончики, для того, чтобы колеса блестели для обработки резины. Ну. То я заметил, если когда ты обрабатываешь, собаки так несут. Да ладно. Да, пользуйтесь, Типа жир такой, да? Ну да, колеса обрабатываешь, чтобы оно как блестели, там тебе, я не помню, как она называется, эта херня. Когда ты обрабатываешь колеса, и потом собаки так несут. Ну вот, посмотрите, как мы прицепили веревки сюда, видите? Вот так. Но все равно птицы садятся на веревку и цепляются вот так лапками. Бедненькие. Вот такая вот ситуация. Уже тенечек у тебя, да, здесь? Тенек, ты мой малыш. Вот наше дерево, которое бедненькое пропадало. Видите, мы его пообрезали. Листья попадали у него. Эти голые ветки. Надеюсь, оно оживет и все будет нормально. Осталось пару мандаринчиков всего лишь. С нас садовод, конечно. И еще, кстати говоря, какая-то тля нападала. Потравили тлю. Вот сейчас отрастают молоденькие листики. Видите, вот молоденькие. Надеюсь, как-то оно все выживет. Пришлось вынимать все, просушивать корни и потом опять добавлять новую землю. И еще раз посадили его, это дерево. Ну, короче, вот такая вот история. Давай расскажем, вообще люди не понимают, почему так. Никто не знает. Короче, мы кормим птиц из-за того, что у нас там птенцы завелись. Там наши Мурка и дружочек, наши любимые птицы, вот. У нас много любимых птиц, и вороны, и голубарики тут были. Вот, и наши чайки две, Мурка и дружок, они высиживали яйца долго, мы это заметили. Я вам сейчас покажу, вставлю пару кадров. Такая ситуация, они к нам прилетали, мы постоянно им там... Целый год, да. Все.
А потом смотрим, что-то непонятно. Мурка такая, она стала такая. Большая. Да, большая, жрала, как крокодил просто. Думаю, да что ж такое. Потом мы на крыше начинаем. увидели, да. Потом замечаем, что где у них гнездо. Мы начали смотреть, да куда же они летают, куда же они летают. Увидели, что они садятся, там что-то крутятся, вертятся. Потом заметили, что постоянно кто-то, один прилетает покушать, второй сидит. Второй прилетает покушать, первый сидит. Мы поняли, там гнездо. Потом через время мы увидели, что там оказываются какие-то птенцы. Благо, что у нас есть бинокль. Мы давай бинокль все рассматриваем. Мы из бинокля засняли чуть-чуть Ребята, криво, правда, но Это вот жизнь покажем. такая она интересная здесь, что да, можно, конечно, сидеть и скучать, вот красить стены, допустим. Но у нас вообще, когда птенцы эти подросли, Сейчас они уже вылетели с да, гнезда. выпали из гнезда, я не знаю, как это произошло. Я такой еду на работе, Викуля мне звонит, ты знаешь, птенец выпал. Я, блин, быстрее закончил. Мы нервничали, работу, как да. там всё там. Искали его, потому что он вывалился не туда, куда надо. Да, птенцы там повыпадали, я ходил там, искал по все закрытые ворота, там, как знаете, как в Италии, если у дома есть своя территория, оно там... Всё закрыто. Все закрыто. Я вам сейчас покажу именно, как где, на какой крыше они сидят, вы поймете. Это вся территория, где трансформаторная, как это сказать, Подстанция. подстанция. Они там живут. Они жили на крыше сначала на здании, а потом слетели оттуда. Но один птенец улетел не туда. За забор, получается, там, где люди ходят и машины ездят. Мы очень волновались, Гриня пошел его искать, но, слава богу, он, видимо, умный птенец, вот, камикадзе. И все остальные за ним вылетели, 3 птенца у нас. У меня такое впечатление, что один сказал, а ну, ребята, погнали, и все за ним. Да, мы уже их назвали. Один Кузя, этот первый камикадзе, второй у нас Серый, и третья, по-моему, девочка, ее зовут Масяня. Так что у каждого теперь есть Похоже имя. на девочку, потому что она такая, у нее повадки такие, более не такие резкие, как у этих пацанов. Ну, мы так понимаем, мы не орнитологи, Ну да. но почему-то нам так кажется. И вот соседи, они же не знают, что мы кормим только 2 чаек. И они злые, короче, говорят, что мы тут всех кормим, орут на нас, злятся и, короче. Бог им в помощь. А мы очень добрые, мы полюбили этих наших птиц. У нас была моргушка, кто видел сначала, потом голубарики прилетали. Вот, потом моргушка еще возвращалась, тоже в Телеграме мы выставляли. И эти у нас чайки, они уже год с нами, поэтому мы их очень полюбили и решили помочь с птенцами. Потому что в природе как бы рождаются только 2 или 3 птенца, ну, 2 или 3 выживает яйца, один. и выживает мало. И мы им помогли, все выжили, все здоровые, все летают. Какие классные, боже мой. Ходят по крыше. Все, мама прилетела. Вот там, на этой крыше, живут наши птенцы. Сейчас постараюсь показать. Так, настраиваем камеру. Приближаем. Вот, это самое большое приближение. Сейчас возьму бинокль. Беру бинокль. Боже, как сложно. О, боже мой. Вон они. Вот они, мои птенчики. Хорошенькие. Извините, блин, руки дрожат, капец. Как же так сделать, чтобы не дрожало, а? Ну-ка. Вот так. Какие хорошие. С телефона кое-как снимаю. Какие взрослые, уже большие. Куколки мои. Блин, все дрожит, это капец, извините. Они уже летают.
Такие большие стали, это вообще. Кабаны. О, Мурочка. Блин, руки вообще капец, невозможно. Бинокль тяжелый. Ты мой хороший, маленький. Ой, маленький, тебе жарко. Эта веревка еще тут мешает. Ой, малыш. Увидимся внизу, хорошо? Сейчас Гринечка придет тебя покормить. Мой малыш. Так смешно за ними наблюдать каждый вечер, как они собирают этих птенцов, чтобы спать, готовиться. Очень умные чайки. Никогда не думала, что чайки настолько умные. Вообще. Да. Я Мы их вот полюбили. иду на работу, я выношу кушать. Вот, они меня уже ждут, уже только светает. В районе 5 часов они меня уже ждут, все. И потом вечером прихожу. Сейчас вот решили мы их кормить всего лишь 2 раза, потому что 3 раза я Много. 1 раз вынес там то, что у нас было. Вот, и настолько жарко, что вот даже и вороны еле прилетали. Такие летит, Ну да. а с нее пот капает, короче. Фроськи наши прилетают, вороны. И еще есть Вася. Кто видел в Телеграме, мы тоже выставляли, как мы кормили Васю. Это у нас аэроны, как это сказать, аист. Аист. Короче, у нас тут птичьи... Короче, у нас весело. Да, птиц куча, и мы очень их любим, поэтому... А соседи, понятно, что они не знают нашу историю, поэтому они злятся. Хрен его знает. Ну, тоже можно было бы поговорить нормально, а не вот так вот сразу полиция и все И остальное. даже самое интересное, что я же пришел, поговори по-нормальному. Я всегда готов какое-то выслушать нормальное решение. Ну да, как-то Если пообщаться вот по-нормальному. как-то решить этот вопрос. Скажите, какие у вас проблемы, и мы как-то будем решать вместе, без криков, без шума, без ничего. Ну да. Зачем вот этот ор? Зачем вот эти у меня пугания? Ну И да. вообще мне насрать, что кто там приедет ко мне полиция, я вам тоже двери не открою. Да, Мне нужно нужно ордер. Идите все нахер. Не, Всё, мы всё общались, плохо. нам позвонила с первого этажа наша нормальная соседка, она говорит, ой, я видела, типа, твой Марито кормит птиц, я говорю, да, кормит, говорю, потом тебе объясню. И когда она говорит, да, я понимаю, тут соседи дебильные, она говорит, я ни с кем не общаюсь, вот, у меня самой 5 собачек маленьких этих, чихуахуа, и еще большая здоровая собака, и все на нее орут, что, типа, собаки Что не гавкают. гавкают. Хотя она я, на первом кстати, этаже. ее встретил, когда приехал домой, увидел ее. И она говорит, да вот, и я там звонила твоей жене, я говорю, да я знаю. Я говорю, ты не поверишь, я говорю, это смех. Я говорю, кормлю всего 2 чаек, а не всех чаек. Ну И да. пенсионеры, они думают, что кормлю всех чаек в мире. Я все кормлю 2 чаек, я стою возле них. И ждешь, вот, пока все жду, не пока они съедят. всё покушают, когда они наедятся, аж потом ухожу. И забираешь, если они не доедают. Да, если же там остались косточки или что-то, я все убираю. Ну да, но Я щас- Я люблю, когда все чисто, аккуратно. Мне Ну да, мы нормально, потому что они, типа, вот крысы разводятся Какие возле, крысы? возле Крысы подъезда. сидят у нас в доме, на 2 этаже. И на 3. И еще сейчас Гринчика нашел другое место, и сейчас мы кормим прям там, где эти трансформаторные станции. Да, даже вот сегодня утром Всё. я вынес, рано утром, сегодня прилетел дружок, я сплю такой, ка-ка-ка. На балкон прилетает просить, они такие умные, и потом ждут внизу. И еще когда первый раз Гриня поменял место, они летели за ним, они узнают, кстати, по лицу своего кормильца. Представляете, какие Я сам умные? не ожидал. И это так приятно, я не засняла, жалко. Но они за ним летели и знали, что эта Гриня кормит их семью. Короче, Представляете? получается, начинает орать первый, потом какая-то ворона каркает, потом прилетают и вороны, и чай. И Васька, и Фроськи, и все. Ну, Васька сейчас не прилетает, потому что я поменял место. Ну да. Вот. Там возле заборчика, и поэтому Васька туда не может прилететь. Вот такая вот ситуация, короче. Ну, короче, у нас тут весело. Не знаю, может у нас реально с башкой проблемы. Но мы вообще сами по себе странноваты чуть-чуть, но мы добрые и не злые. Вот. О, Что? Все отпечаток. такие ноги грязные, блин, надо поубирать. Короче, на камере еще я вижу, все равно проплешины есть, надо будет опять Какие красить. Вичка, Вичка. Тебе не видно, я вижу. Сейчас она засыхает, надо еще будет слой дать. Успокойтесь. Вот сначала мы еду выносили вот возле этой елки, за елкой. А сейчас мы кормим вот там, вот тут, вот здесь. Чикас красивый у нас молоденький, вот листики выпустил. Красота невероятная. Сейчас Гриня и Джессичка пойдут кормить птенцов наших. Вот Гриня и Джессика. Веня. Оу. Вот она, девочка. Веня. Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка.
Ты не моя маленькая, моя хорошая, самая смелая, самая умная девочка. На, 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 моя маленькая, на. Нам не жалко, на, это вам все. На. На, кушай. Моя девочка, на. На, кушай, кушай, кушай. Не бойся, не бойся. На. На. Ой, сейчас распробую. А ой, еще бы, конечно. На. Это что мама приносила с папой. На. Это все ваше. Моя куколка. Моя куколка, самая смелая, молодец. Умная девочка. Ага, вот он, все второй. Мои куколки, иди кушай. Кушай, моя маленькая. Да, Еми. Давай, кушайте. Мои куколки. Холодненькие. То, что беленькое, все ваше. Ага, о, вдвоем уже. Нет, третий. А вон третий сейчас прилетит, он лезет. Лезет он. Не шевели, оно сейчас будет все. Мои маленькие, вкусно. Папа с мамой наеденные, да? Мои куколки. Вон, Ой. еще один. Еще один. Кушайте. Не шевелись просто. Снимай просто и все, не шевелись. Кушайте, кушайте. Да, все вкусняшки, ребята. Это называется моцарелла. Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка. Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка. Ка-ка-ка-ка-ка-ка. Маленькие. Боже, вы будете спать хорошо сегодня, да? Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка. Кто там чирикает? Лети вниз. Пищишь. Ка-ка-ка-ка-ка-ка. Ка-ка-ка-ка-ка. Где папаша? Вам страшно чуть-чуть? Да не бойтесь. Кушайте, кушайте. Кушайте. Давай. Да, молодец. Самая смелая. Умница. Умница. Молодец. Умничка. Родители вас оставили самих кушать, да? Мои умнички. Да не бойся. Не бойся. Мои куколки. Мои молодцы. Молодцы. Ладно, пойдем, пусть они кушают. Потому что ребята не голодные. Все, пока. Чао-чао. Пока. Пока. Ура! Наши птенцы теперь летают. Даже та малышка летает уже. Все теперь в сборе. Ура! Это супер. Боже, какая прелесть, какая радость. Супер. Вырастили птенцов. Вон она маленькая, она по центру стоит сейчас. Девочка, да? Да, ее видно прямо. Эти два Научилась летать. научилась летать. Она мне сегодня выносил ей, им выносил им мяско, там курочку, там все такое. Так она летела с таким криком. Наверное, поела мяско и полетела. Какая Моя классная, куколка. какая Супер. хорошая, я так рада вообще. Вот это она пошла, видишь, он самая справа, да, сверху. Я так рада, она уже тоже научилась летать. Супер, супер, я тоже очень рад, супер, ура. Класс. Наши птенцы произрастают. Наша миссия выполнена. Да, почти выполнено, почти. Они же когда летают, они учатся летать ровно по этой территории. И они так прикольно, звуки такие издают прикольные. Как дракончики. Да, как у нас игрушка есть Дима, он дракончик. Вот они так же сама и орут. Вот капец. Класс, я так рада. Супер, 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 И супер. втроем супер. Там, походу, 4 птенца. А как такое могло получиться, если мы видели всегда 3 птенца, а я сейчас вижу 4? Офигеть! Вот это новость! Как такое вообще могло получиться? 2 на крыше сидит и 2 внизу. Это вообще как? Может, это чей-то прилетел птенец? Непонятно. Но мы всегда видели 3. 2 на полу сидит и 2 на крыше. Понятно, откуда взялся 4. Откуда взялся 4, непонятно. Где 4? Как такое вообще получилось? 2 на крыше и 2 внизу. Как вообще? Если мы видели всегда 3. Может, это чей-то прилетел, еще птенец. Ну, странно. Или это внебрачный сын или дочь. Ну, вообще. Тут кульки он делает.
Вот такие. Да, это реально странно, потому что мы всегда видели 3, а теперь 4. Откуда он взялся? Это какой-то сбой матрицы. Вообще удивительно. Как такое возможно? Короче, Гриня решил красить, так красить. Перебрался на балкон, красит вот эти вот плинтуса. Вот. Что делать? Все, отставил и будет красить. Только краска какая-то фиолетовая, не черная. Должна быть черная. Нормально. Все будет нормально, если же. Это же для Одессы. Это для Ардезии краска, да? Специальная. Главное, чтобы соседям не насрать. Да, смотри, не капни, потому что опять будет говорить, что это птички, блин. Черненький. Да, краска странная. Тебе не кажется? Ну ты недоразмешал. И строители строили, красили, посмотрите, все гниет, все ржавеет, это капец. Приходится мне тут перекрашивать. Это жесть. Ты тут строителем работаешь, что ли? Не понял. Посмотрите, все ржавое. А чё так херово? Осторожно, не вывались, блин, ты чё? стой тут. Грыцка, блин. Не трогай меня. Грыця, а ну-ка залезь обратно, блин. трогай меня. Грыця, мне страшно, пожалуйста. А мне не страшно. Не трогай Не, ну, не, Грыця, ты прикалываешься? Не трогай меня. Блин, люди, помогите. Грыця, залезь обратно. Не трогай. Грыця, блин, ты что, прикалываешься? Грыця, у меня уже голос дрожит. Кого тебе? Не надо, пожалуйста. Ты можешь просунуть вот тут руку, блин, и все, и краси Не себе. могу, сейчас будет все в говне. Грыця, ты прикалываешься, Грыця? Я вот сушу. Да, классно, ты сушишь, блин. Все поотставлял. Гринечка, ты не прикалывайся, потому что я пока в зале, ты тут сейчас, блин, наделаешь делов. А я сейчас буду по всем этажам красить. Не, серьезно, Гринь, ты прикалываешься? Блин, я возле тебя буду стоять, чтобы ты, блин, ты чудишь иногда, капец. Что такое? О, сколько голубариков летает. Там у нас речечка, и возле реки столько живности. Уже улетели. И уточки есть, все, что хочешь. Это краска густая, какая-то она. Какая-то краска очень странная. И красится херово. Или она старая, А что с ней вообще? ну не знаю, или Она как фиолетовая. долго стоит, ничего не фиолет. Смотри, не капни, блин. Не капни. Скажут, опять птички насрали. Не, краска нормальная. Опять придут, скажут, полицию будем вызывать. А сейчас все А покрасит. я не знала, что ты ходил к деду этому. Ты мне, конечно, это... И он тебя не стал слушать, да? Да, он вообще Козёл. разговаривать не умеет. Они какие-то психованные все. После 21 года все стали какие-то нервные. Да, кстати, люди, скажите, После ширки, это блин. правда или нет? Скажите, вы замечаете, что у вас знакомые, кто ширнулся, злые стали? Психованные, как это... Стали более злые. Злые стали, как с психушки выбежали. Вот такие, неадекватные. Может быть, я тоже такой, но я не знаю. Да не, Гринечка, мы я, в принципе, более... я разговариваю, более-менее в принципе, с нормально. людьми. Гринечка, а что он так пятнами покрывается? Ни хера непонятно. Какие пятна, Вичка, не трогай меня. Какой-то этот ролик этот странный. Это не ролик странный. И краска Краску, посмотри, она густая. А что она Чем ее такая? разбавить, а? Чем ее? Либо чё она туда, такая? либо туда, либо- Она как каша какая-то. Сейчас. Она такая не должна быть, Гринечка. Она фиолетовая вообще. Реально фиолетовая. Странно. Короче. Веревка пока висит. Она сказала, что ее надо размешать водой. Так ты размешал водой уже? А нахрена? Гринечка, ну ты чудо, конечно, блин. Зачем мне Ты стену докрасил? Стену? А я хрен его знаю. Иди в мясо. Сейчас пойду посмотрю. Ой, я вижу проплешину, Грицка. Да ладно. Да. Вон что-то там, или оно так сохнет. Что это такое? Что за фигня? Грицка, надо еще раз красить. Да ладно. Серьезно. Вот такое вот получилось. А ты как, Джессичка, пришла? Моя маленькая. Боже мой, какая ты потлатая. Тебя ветром растрепала. Моя маленькая. Грицка, там есть пробелы. Какие? Да, там есть пробелы, там переделать надо. Вот то! Вот то, вот то. Ну, то краска еще не высохла. Да ладно. Суши! Дуй на нее, суши! Да, ты чудишь, конечно, вообще. Ты нагнетаешь. это. Осторожно, блин. Срала, мазала, лепила. Блин. Лепи.
Ну что, вот такая вот стенка у нас получилась. По-моему, все очень ровненько, без проплешин. Очень получилось красиво. Что скажете? Какие-то тени падают, конечно, с окна, но я вижу, что ровно. Супер просто. Мне кажется, отлично. Ой, блин, чуть не свалилась. Ну что, давайте покажем, как у нас зал получился. Сейчас, наверное, темновато. Включи свет, наверное, чуть-чуть. Вот так. Там камин. Только там какая-то лажа с проводами. Разберемся. Вот так вот у нас получилось. Вот такая обстановка. Стол наш антикварный. Вот камин. Давайте я вам ближе покажу. Видите, тут куча проводов, надо будет поразбираться как-то. У камина, кстати, разные цвета. Можно с телефона регулировать или же с пульта. И вот такой вот стол. Этот стол, представьте себе, вошел в нашу машину. 90 на 180 со стульями и 4 стула. Вот такой вот стол у нас получился. Вставляю вам рядышком фоточки, потому что мы не снимали видео, когда привезли стол. Вот такой вот стол получился красивый. Это таволо этнико, этнический стол. И еще Гринечка вот сделал вот такую тарелку сам руками. Вот такой вот стол. У него есть шрамы времени, как Гриня говорит. Все вычистили, все красиво сделали. Очень большую работу Гриня провел, молодец, золотые руки. Вот такой вот красивый стол. Сейчас поставлю тарелочку. Тарелочку сделали с мягенькими ножками, чтобы не дряпать стекло. Вот такое вот получилось. Мне очень нравится. Сначала я пробовала чистить этот стол наждачкой, но неудачно, потому что долго и было очень сложно. Потом Гринечка чистил машинкой. Вот такой вот стол. И болгаркой, и машинкой. И болгарками, да. Очень была сложная работа. И стулья чистил, потому что это все антиквариат. Видите? Наши чайки каркают там. Вот такое. За столом поехали аж в Торино, как я уже говорила. Я даже до сих пор не представляю, как мы его привезли, этот стол. Он огромный и тяжелый. Вот такая вот обстановка. Не знаю даже, как лучше показать, чтобы было видно. Вот видите. Очень удобно на нем... Очень удобно на этом столе кушать. Приятно. И он как новый стал. Только со шрамами времени. Это очень интересно, потому что исторический именно стол такой. Ему очень много лет. Но, видите, уже реставрированный. Гриня очень постарался. Гринечка, где ты там? Была куча пыли, куча хлама. Да. Пришлось все вычищать, вымывать. Ну, зато весело. Очень красиво. У нас зал большой, и как раз этот стол здесь просто супер. Что скажете? И камин. Очень мне нравится камин. 150 сантиметров, 153, по-моему. Когда вечером садимся, там кино посмотреть, так уютненько становится. Короче говоря, камин работает как с рискальдаменто, с обогревом и без. Вот просто для красоты. Вот, берем пульт. Покажи, да, какие цвета. О, Тут яркость регулируется. ты с проводами потом разберешься, Гринька? А я их обрежу, потому что... А, молодец. Вот, меняется вот огонь, разные цвета. Я быстренько переклацаю. Можно на телефоне делать, там есть по Я не буду Wi-Fi. акку устанавливать. Вот разные огни. Очень И красиво. меняются вот сам вот угольки. Очень красиво выглядит. Вживую, конечно, очень красиво. На видео, не знаю, поймете вы что-то или нет. Мне очень нравится. Уютненько так в квартире. Очень классно. Вот такая вот обстановка. Мне очень нравится, честно говоря. И мне. Надеюсь, меня не видно, я тут в трусах хожу. Темновато чуть-чуть, ну ладно. Вот, теперь покажем грушу, о которой мы говорили. Вот Гриша повесил грушу. показали, как мы принесли ее, а теперь вот покажем грушу. Вот Вот такая груша. такая злобная девочка. Ой, блин. Давайте я включу, наверное, свет, потому что действительно темно. Темно. Вот. Вот, включили свет, вот так более лучше видно. Зачем тебя раскачивают?
Вот так вот ребенок будет готовиться к соревнованию. Молодец. Только надо коврики постилать. Бей, как твоя последняя училка. Надо коврики постилать, потому что очень по полу так сильно слышно звуки. Боже мой. Ребята, мы привязали просто к потолку. Да, привязали просто к потолку, но она держится офигенно. Да, ну, короче, я пробовал делать вот так. Сейчас посмотрим, если А ну. она оборвется. Давай. О, круто. Дай я. Классно. А теперь вот так. Ну, не надо, ей страшно. Че не страшно? Боже, вы бешеные, капец, как я не знаю что. Бедные наши соседи все. Не, ребята, иметь грушу дома это просто супер. Это супер. Да тихо, вон ей туда, я туда хочу. Короче, у нас тут и спортзал, и каминная комната, и, короче, столовая, все вместе. Да, все подряд. Ну, короче, развлекаемся как можем. Вот такая вот обстановка. Не, на диван не надо, ты ж не будешь на соревнованиях Ну да. держаться. Вот такая у нас обстановка. Такое веселье. Всё. Не, так не надо, Джесси. Там еще Здесь я флай-йога. пошла в разнос просто, все. Гринечка устал. Нет, сегодня уже замахали. Да, и балкон сделали, покрасили эту. И то покрасить, Плинтус. и то, и то. Но, как обычно, дома Куча работа, работы. она не заканчивается никогда. Да. Как тебе вообще груша? Хоть она и старая, вот обмотали ее скотчем. Нормально, да? Ну что, ну, дареному коню в зубы не заглядывай. Ну да, мне тоже так кажется, что хорошо. Если ну для этого я повесил. Короче, вот такие дела. Наверное, сейчас будем собираться на море, чуть отдохнем, хоть уже и поздновато. Уже почти 8 часов вечера. А я! Ай! Конек, верный батон. Фу. А потом приходится терпеть. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Ого. Капец. Это что меня ждет вечером, а? Я ничего не делаю. Ага, знаю, я как ничего не делаю. Да все, уже, да все, это твоя училка. Дай училку. Гринечка, покажи теперь ты, да. Ребята, мы тут сходим с ума иногда. Гринечка, покажи, как ты умеешь. Ты так классно бьешь в грушу. Не, ребята, сегодня все. Да покажи. Я хочу на море, пожалуйста. Все? Что, пойдемте на море? Ребятки, поехали на море, я очень на сегодняшний день все. Да все. Короче, все устали, по-моему. Да. После моря, так как медуза, лечь на воду и поплыть. Все. А, все. Ушла. Все. Короче, Джессика 2 раза в неделю ходит на тэквондо летом. И она не может успокоиться. Джесси, аккуратно стеклянный шкаф, пожалуйста. Все. Ну вот такое, короче, ребятки. Ну все. Попробуй остановить это. Да, видишь, сколько энергии. У меня уже когда- батарейка села. Потом, когда приходит вечер, она раз и легла спать. Ну Всё, да. и не трогай. Не, ну это классно. Вот, особенно мне, допустим, после работы, иногда даже вот вечером приходишь и начинаешь работать. Потому что целый день спячая работа, а так размяться немножко нормально. Ну да. Кстати говоря, мы забыли сказать, что маэстро Джессики дал зеленый пояс. У нас был экзамен, если кто смотрел наши видео. А теперь у Джессики вон еще зеленый пояс дали. Потому что она очень классно поработала на соревнованиях. Да во! А, мне маэстро дал зеленый пояс, а? Чего там?
Короче, у Джессики теперь зеленый пояс. И еще подружка обиделась, что Джессику выбрали на соревнования в конце сентября, и теперь они не общаются. Лучшая подружка. Те, кто видели... Когда Джессика общается, а подружка не хочет общаться. Ну да, там мама обиделась, короче. Вот. Видишь, ты меня перебила, я уже забыла, что хотела сказать. Короче, мы ходили... Подождите, давайте расскажем. Мы ходили на пиццерию, короче, с тэквондо. И встретили эту подружку с мамой, они тоже пришли. И так классно разговаривали, там говорили о периоде 21 года и дальше. Короче, очень классно общались в пиццерии с этой мамой, с девочкой. Вот. И потом они встретились в субботу, когда выбирали на соревнования Джессику. И, короче, они обиделись, психанули, там маэстро их, короче, послал. И все. Ну, он красиво послал. Он сказал, это типа не ваши дела, Они, это мои. короче, почему-то разозлились и ушли. Разозлились, психанули. Оказывается. И теперь подружка не общается с Джессикой по тэквондо. Либо она боится, что Джесси стала сильная, либо, не знаю, зависть или что, зачем. Или обида. А мы тоже должны были обижаться, что ей первое место дали А я тоже незаслуженно. себе хочу классного друга, здоровенного шкафа, чтобы я мог с ним тренироваться. И мне, если он меня двинет один раз, мне не страшно. Чуть сумбурно рассказали, ну короче. Ну, короче. Еще времени не было это все рассказать нормально, отснять видео, потому что у нас были еще пижама-пати тут. Джесси приглашала своих детей со школы, тут делали пижама-пати. Поэтому вот ночевали у нас, не было времени. Постоянно, каждый день есть чай да фары, так сказать. Ой, осторожно, не поубивайтесь, пожалуйста. Не, ну... Ты так он, так вот его, блин. Ты так классно Так работаешь. вот его, поняла? Вот так вот. А ну, Так вот его, поняла? Ты, короче, с ним так вот его, поняла? учи. Ходил, вот так вот его, так вот его, поняла? Ты поняла, как делать? Давай, вот, Паш. Вот так. Вот так. Вот так. Ты понял? Понял? Да. Вот это как красиво. Да. Давай. Чего у тебя живот болит? Надо бить его в живот. Если у тебя живот болит, бей его в живот. Подходит в живот. Живот. Живот, ну, понимаешь? Живот. Пошли. Да,
Так, ребят, Ну так крутится оно. ничего не крутится. Давай, на море, все. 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 Всем спасибо. Идем на море. До свидания. Так, ребята, мы тут и живем. Все, здесь. О, аманица все. Ты еще на море полный упашешь так ногами. Ай! Опа! Так, вы как клавиши меня не разбейте. Ё-моё. Есть стекло и идем на О-о. пляж. Капец. Так, Аккуратно, всё, аккуратно, аккуратно. Ну. Аккуратно. Но. Это не шутки со стеклом. На сегодня хватит. Давайте на море и все. Боже. Идем теперь на море. Ну, я приму просто ванну, да и никуда мы не пойдем. Не знаю. Хотите на море? Вы не Да, хотите я на хочу море? на море. Сейчас же ехать, блин, уже ж ночь. Да нет. 20:00. Сколько сейчас? Да. 19:48. Жесть, ну приедем и уедем. Нет. Давайте завтра после работы отвезу на море, на больше. Нет. Я приезжаю, сразу едем на море. Нет. Ты хочешь на море? Да. Да? Ну, поехали, тогда все. Все, давай, Все, пока. всем спасибо, до свидания. Пока. Мы уже пришли на пляж, скупались, сидим. Немножко поздновато пришли, но все равно классно было окунуться в классную теплую воду. Наша Джессичка еще в воде. Мне нравится приходить вечером, очень классно. Вода теплая, людей мало. Здорово. Еще мне очень нравится, когда люди приходят с семьями, тут шашлыки жарят. Вообще нельзя жарить шашлыки, но кто-то тут умудряется жарить шашлыки, вон там дым идет. Приходят с семьями, с колонками, с музыкой, с едой. По человек 10-15. Прикольно. С детьми. И вообще я очень люблю этот пляж Стурла. Мы пришли сюда ненадолго, скоро поедем домой и будем делать пиццу. Ну что, мы уже дома, приготовили нашу домашнюю вкусную пиццу. Сейчас будем все вместе кушать за нашим красивым любимым столом. Всем, кто кушает вместе с нами, приятного аппетита и увидимся в следующих видео. Всем пока-пока. Там кошечка моя лазит. У нас вот так уютно и красиво. И стиралка там стирает. Звуки стиралки.